Всем привет! Это наш мастер Женек. И сейчас он застилает пол и стены специальным укрывным материалом, чтобы в процессе реализации натяжных потолков и освещения ваш ремонт был в целостности и безопасности, чтобы ничего не поцарапалось, никакой угол не сбился, чтобы ламинат никак не закосячился. Вот есть вот такой прекрасный гофрокартон, который проклеивается скотчем, а стены закрываются пленкой и распаковываются потом от потолка до пола. А теперь приступим к работе.